Я здесь отношусь, наверное, с точки зрения медицины, а действующее политическое руководство Украины – это раковая опухоль. И даже если какой-то небольшой фрагмент останется там в Киевской или во Львовской области, он все равно будет пускать метастазы. Все равно диверсионная деятельность, беспилотники колл-центр, это все будет продолжаться. Поэтому раковую опухоль нужно вырезать полностью окончательно, иначе это будет дальнейшее заражение. Демонтаж этой раковой опухоли может быть двух, двух вариантов. Это некое политическое урегулирование, когда проходят выборы и приходит адекватное руководство. Но мы в этот сценарий мало верим. Либо военным путем мы будем эту историю доводить до конца. У штаб-квартирі НАТО збираються посли держав-членів альянсу через порушення повітряного простору союзників Росією. У Нью-Йорку триває 80-та сесія Генеральної асамблеї ООН високого рівня, на яку з'їхалися світові лідери, і тільки на болотах все стабільно. Нікчемні заяви пропагандистів і брязкання ядерною зброєю. Несмотря на ще трудності які... кат. стратегически весь наш ядерный потенциал. Напомню, это ракетные войска стратегического назначения, которые имеют на вооружении баллистические стратегические баллистические ракеты шахтного и подвижного базирования. Але такие высловления в котрах демонстрируют, что пока на болотах лунает все ось це, у нас еще много работы вітаю, я и на на бок. А это ми свеженькой огляд Кремлевской пропаганды. У России и Украины особые отношения и может быть именно потому что у нас особые отношения происходит вот эта вся трагедия, потому что это особые отношения. Ну называем вещи своими именами. Все, Росія, Україна, Білорусь це вот така большая русская цивілізація, наш большой русский мир, где внутрі особення ну всяке може бути. І гражданські воїни, котрий час вот, и все таке такое прочее. Бо Путін продовжує розпускати свої криваві лапи і намагається впливати через заяви своїх посіпак на настрої громадян інших країн. І ось наступні висловлювання яскраві тому підтвердження. Тому дивіться. и не стримуйте себя, комментуйте. Молдова это не про вторжение, а про вступление в известную субстанцию. Это как вот наш родимый ногомяч. Примерно вот такой же по степени э, привлекательности. За 35 лет ничего э, путного построить все равно не смогли. И абсолютно неважно, кто был у власти, коммунисты, социалисты, олигархи, уголовники, э, лесбиянки или просто результат все равно всегда был превосходно одинаков, то есть никакой. И э, о какой вообще независимости страны может идти речь? Все члены правительства и президент – граждане Румынии. Все судьи Конституционного суда – граждане Румынии. Политики, эскортницы, бандиты, колхозники, футболисты, гомосексуалисты – все поголовно граждане Румынии. Это что за независимость такая? Тем часом в студии шок зизнанья. Под Путина не может замириться с тем, что Украина не про, продолжая бороться, аллей и на плаву. Экономику. Александр Николаевич, а вот как так получается, что сколько мы не называем украинцев там, украдут все, что не украдут, понадкусывают. Есть такие вполне себе какие-то стереотипы. Украинская экономика так или иначе продолжает работать, что для меня, ну, непостижимо. Объясните вы мне. Ну, наверное, все-таки мы не все знаем об украинской экономике. А вот в свое время еще в XIX веке написали, что главное не победить и не разбить противника, а правильно доложить. Украинская экономика тем не менее живет, и люди получают по 20 тысяч гривен и как-то выживают. То есть там богатеют, а мы беднее. Нет, там не богатеют. Там живут от получки до получки. Очень, так сказать, ну, скромненько, но живут. Понимаете, никто не умирает с голоду и не голодает. Вот. Какие-то магазинчики держат, какую-то овощную торговлю ведут, на какие-то рынки ходят. Прекрасная Сути... держава, лучшая сама. Не, Не-не-не, просто мне, мне интонационно очень вирус, интересно вирус. слушать, как Александр Николаевич описывает вот здесь, да, и как и так. Александр Николаевич ага. описывает Знаете, там, какие, Николай... какие там молодцы держат, ра держат лавочки, вот торгуют молодцы. Это же как сильно им всем этим кремлевским в водах, Украинцы воюют, дают вид окупантам на фронте и залишаются в центре уваги на міжнародній політичній арене. Ну, а вони котятся на дно. Вы хуже стали жить? Ну, с Конечно, в разы. А что такое? Я думаю, что 99% телезрителей прекрасно понимают, о чем я говорю. Вот. Ну, а вы знаю. стали лучше жить? Я, да. С началом да? операции? Конечно. Но если ну, вы как... мне какие-то критерии назовите, и... я скажу. Что, я не могу ездить в Европу, но я ну, я по поездил в Европу. Инфляция, цены ну, на продукты, цены на ЖКХ. Ну не такие они, чтобы мне с моим уровнем зарплаты за Я діа по сравнению с началом СПО, Я отказываюсь от чего-то более дорогого та в два з половиною разом а більше. это из за того, что специальная э... военная операция началась. Ну еще вспомните ну, я знаю, і в 90-х и сейчас. Нет. Туда ж следом за российским кораблем котиться и экономика Федерации. И рівень життя на болотах. Ну а в гору у них лізуть лише податки. Бо ж треба десь брати рублі на війну. Сотрудники Минфина в куларах прошедшего Московского финансового форума подтверждали, что идет обсуждение увеличения НДС с 20 до 22 процентов и снижения порога для ОСН с 60 до 10 миллионов рублей. Как известно, дети не все буквы выговаривают. Вот это и есть та самая опа, которая нанесет болезненный удар по спросу и покупательной способности российских семей, если такое решение будет принято. Причина роста НДС – это автоматический виток роста цен на абсолютно все товары и услуги. Я напомню, что сосуществование жесткой бюджетной политики, то есть повышательный тренд налогов, и жесткой монетарной политики, когда у нас ставка либо растет, либо остается на высоком уровне – это всегда, в общем, что называется, капут для экономического роста и капут для развития, собственно говоря, расходов и инвестиций в экономике. То есть сочетание вот этих двух факторов, одно инспирировано Минфином, другое Банком России, оно вызовет не просто рецессию, оно будет падение в пропасть. Поэтому это будет, естественно, проинфляционным фактором, с этим трудно спорить, и при этом это будет дополнительная нагрузка и на потребителей, и на бизнес. А далее еще интереснее, пока Путин Рассказывает про те, как Россия я, власне производство и развивается. Гордость российского автопрому стрімко котится в кувет. Автоваз уходит на сокращенную четырехдневную рабочую неделю сроком до полугода. Формально решение объясняют заботой о сохранении коллектива и предотвращении массовых сокращений, но на деле это прямой индикатор кризиса. Завод банально не может загрузить производственные мощности в условиях обвала спроса. За январь-август 2025 -го года продажи автомобилей «Лада» составили 211 тысяч штук, что на 25% меньше, чем за аналогичный период прошлого года. В абсолютных цифрах это минус 70 тысяч машин и при средней цене модели в диапазоне полутора 1, 1 7 миллионов рублей, АвтоВАЗ уже потерял около 100-120 миллиардов рублей выручки только за 8 месяцев. Для предприятия, которое в 2023 году выпустило свыше 400 тысяч автомобилей, нынешняя динамика означает откат к уровням 9-10-х годов, когда завод находился в пасе свих кризиса 2008 тисячі года може б таких хтось нарешті діду там в бункері натякнув, що продажі впали майже на чверть, а завод втрачає до 120 мільярдів рублів виручки. Ну а тольяті готується до нового атракціону занурення в глибоку кризу. До речі, щомісяця на кілька мільярдів, але найближче оточення Путіна спотворює правду та малює неіснуючі цифри і показники. Але нехай так ця недоімперія опиниться на дні цивілізації ще швидше, бо вони самі себе зітруть в попіл. При цьому погрожуючи іншим. До речі, регулярно це робить алкодепутат Гурульов. Ось і цього разу постукав. з Мені страшно, що американці волнують і вони об битом говорять. Це саме наш ядерний потенціал, Вони прекрасно розуміють, що ми можемо їм нанести приємними ущем. Про русский говоря була Америка, і щезла. И, конечно, для них это тот страх, который есть. Все остальное оружие, поскольку, поскольку волнует, так же, как и Европа и все остальные Украины, это все вторично. И здесь надо понимать, что мы в выигрышном положении, потому что, несмотря на все трудности, которые в эти предыдущие годы были, мы практически модернизировали весь наш ядерный потенциал. Напомню, это ракетные войска стратегического назначения, которые имеют на вооружении баллистические, стратегические баллистические ракеты шахтного и подвижного базирования. Это сто процентов наша дальняя авиация, которая имеет на вооружение крылатые ракеты. Это носители Ту-95-160. Это, конечно, наши стратегические подводные За модернізірвані американці ні можкоситим делом тормозі. І так як на Росії знову, як бачите, розмахують ядерним койком. Естонія заявила, що готова розмістити британську ядерну зброю після порушення її повітряного простору російським міг 31 йдеться про британські винищувачі Ф 35 а здатні нести ядерні бомби. Тоже, как разумеется, Москва-то излют ведра на планы, что до размещения ядерной сброи так близко до своих кордонов. Вот мы не боимся, что Европа тоже захочет потом ядеркой ударить. Потом обычно мы их пугаем. Ну пусть попробуют. Мы не пугаем, они просто боятся. Мы никого не пугаем. У нас Мы говорим, что оно у нас есть, и мы, если что, готовы к ответу. Ну пусть попробуют для начала это сделать. Это будет ответ на встречный удар сразу же практически, для чего они, в принципе, и затеяли всю эту ситуацию с Украиной, вот, э, с принятием, попыткой принятия Евросоюза Евросоюз, и в НАТО э, стран за э, Кавказе, э, Армения, Грузия, вот, э, так или иначе, это был охват такой, чтобы подвести в том числе и не стратегические ядерные силы поближе к нашим границам. Для чего это нужно? Для того, чтобы было меньше подлетное время, и мы не успели просто среагировать. От ми зараз боремося на Україні за свою безпеку. Тим часом Латвія хоче відновити болота для захисту кордону з Російською Федерацією. Про це повідомили у Латвійському міністерстві оборони. У заяві оборонного відомства зокрема йдеться, що відновлення боліт може стати значним внеском у зміцнення оборонних можливостей держави, слугуючи природним перешкодами на східному кордоні. Звісно, і все це теж дуже не подобається путіністам. Но это что означало? Что если кто-то дернется, то мы просто продолжим боевые действия. Это не будет новая война, это будет все та же самая война. Поэтому здесь все гораздо сложнее. Я не знаю, что такое капитуляция Запада. Вот на что они решатся, в этот же вопрос пока это стоит. Пока что они рассчитывали, что завоевать за них будет Украина, погибать. Понимаете? Як вам напишіть у коментарях? До речі, залишайте і свої вподобайки. Нехай все це побачить якомога більше людей, бо це допомагає нам руйнувати кремлівську пропагандистську машину. А щоб мати більше гарних новин з фронту, підтримуйте наші сили оборони і долучайтеся до мого збору. Зараз я збираю на авто для артилеристів НГУ. Тому скануйте код і донайте. Важлива кожна гривня. Нагадую, маленьких донатів не буває. До речі, ця автівка дуже допоможе нашим військовим відправляти окупантів туди, де їм місце. Бо ви ж знаєте, воно точно не на нашій українській землі. А з вами була я Інна Набок. Дякую, що дивитеся і за зворотній зв'язок. Все бачу і все читаю. І нагадую: бережіть себе і бережіть Україну. Бо я традиційно призначаю вам побачення вже завтра у новому випуску. Тож, побачимось!